Я с Донецка. Первый раз в Европе. И вчера мы были в Праге. Чем могу поделиться? Какими впечатлениями? Карлов Шикарные виды. Красивый закат. Бесподобные чайки. экскурсия на кораблике тоже советую очень вкусная еда вкусное пиво и очень приятная атмосфера добрая солнечная такая с погодой нам очень повезло Незабываемое. хотелось бы еще раз вернуться еще еще раз посмотреть может быть теперь уже что-то другое из городов. Но ну, вообще восторг полный. Приезжайте, друзья, путешествуйте. Это того стоит. Это были самые крутые выходные. Пані акорд нам все дуже сильно подобається, особливо дрезден справляє на нас дуже велике враження. Прага сподобалась своїми казковими видами з гір та чудовою архітектурою. Путешествуємо з акорд туром уже не перший раз, були в Прагі. очень понравился Карлов мост, плюс Васловская, Староместская площадь, конечно же, пиво чешское. Ну, а в Германии, вот в Дрездене нас впечатляет театральная площадь, плюс эти восстановленные объекты. Ну, и, я же говорю, рекомендую путешествовать с Аквартуром. Надо смотреть канал Аквартур. Там как раз есть вся полезная информация ребята хорошо снимают, классно делают свою работу. Очень рекомендую. Подписывайтесь там, все дела. Ну, вы знаете, что делать.